стихами современных поэтов поговорим о страхе. Мы узнаем, какое место в нашей жизни занимает страх и боязнь. Вы не боитесь темноты, вы боитесь того, что в ней. Вы не боитесь высоты, вы боитесь упасть. Вы не боитесь людей вокруг вас, вы боитесь быть отвергнутыми. Вы не боитесь любви, вы боитесь, что вас не полюбят в ответ. Вы не боитесь отпускать, вы боитесь принять реальность того, что его больше нет. Вы не боитесь попробовать еще раз, вы просто боитесь, что вам опять будет больно по той же причине. Не стоит тех бояться, кто кричит. Крик – это верный страха признак. Кричащий сам уже дрожит, не верит, что его услышат. Отчаяние кричит. Скажи, ты знаешь, что такое страх? Противный, липкий, ломота в суставах, он в каждой клетке болью непрестанной. И темнота в невидящих глазах, когда не помогает и коньяк. Бессонница выкручивает нервы, а имидж гордой и успешной стервы. К чертям собачьим, наперекосяк он разрывает мозг. И дрожь в руках, и неизвестность вынимает душу. Не опасаюсь, не боюсь, не трушу. Я просто знаю, что такое страх. Порой в страхе мы находим утешение, обоснование придуманных проблем и крепко держим мы свои ограничения. Живем мы за армадой толстых стен, и стены страха защищают нас от боли, что на свободе мы боимся испытать. Мы верим страху и играем роли, которые не можем сами выбирать. Мы смотрим жизнь как фильм, где люди с сильной волей свои мечты в реальность могут воплощать, а мы довольствуемся нашей горькой долей и продолжаем просто наблюдать. Но путь такой сулит лишь разочарование. Настало время жизнь свою менять, понять урок и принимать те знания, что нам судьба опять предложит испытать. А страх всего лишь плод воображения. Его на веру в лучшее мы будем заменять и говорить уверенно, и думать с восхищением. И стены наши сами станут исчезать. И вот теперь, когда свободен путь до цели, когда способны крепко на ногах стоять, пойдем вперед мы, открывая двери. Мы научились наши страхи побеждать. Да, пусть наш путь окажется не гладок. Преграды все мы уберем любя. Неважно, будет ли финал наш сладок. В пути мы обретаем веру и себя. Я в себе. От себя не боюсь ничего, ни забвения, ни страсти, не боюсь ни уныния, ни сна моего, ибо все в моей власти. Не боюсь ничего и в других от других. К ним не иду за награды, ибо в людях люблю не себя, и от них ничего мне не надо. И за правду мою не боюсь никогда, ибо верю в хотение, и греха не боюсь, ни обид, ни труда для греха. Есть прощение, лишь одно, перед чем я навеки без сил. Страх последней разлуки, я услышу холодное веяние крыл. Я не вынесу муки. О, Господь мой и Бог, пожалей, успокой, мы так слабы и наги. Дай мне сил перед ней, чистоты пред Тобой и пред жизнью отваги. Когда сжимают вечным страхом, и жизнь скользит куда-то прахом, переломить инстинкт, как ветку, чтоб не зверинец, и не в клетку, чтоб ласка нежного ножа не обманула, и, кружа, найти немыслимый, но выход, лететь и падать, где-то тихо, ломать до боли суть и смысл, хоть белый свет, что комп завис, сквозь бритвы молнии вой ненастья, через ничто, сквозь не могу, сквозь вензель крови на снегу, но вырваться — вот это счастье. Я долго шел по коридорам, кругом, как враг, таилась тишь. На пришельца вражеским узором смотрели статуи из ниш.
В угрюмом сне застыли вещи, был странен серый полумрак, и точно маятник зловещий звучал мой одинокий шаг. И там, где глубже сумрак хмурый, мой взор горящий был смущен едва заметной фигурой в тени столпившихся колонн. Я подошел, и вот мгновенный, как зверь, в меня вцепился страх. Я встретил голову гиены на стройных девичьих плечах. На острой морде кровь налипла, глаза зияли пустотой, и мерзко крался шепот хриплый: «Ты сам пришел сюда, ты мой!» Мгновения страшные бежали, и наплывала полумгла, и бледный ужас повторяли бесчисленные зеркала. Силу тяготения земли первыми открыли пехотинцы. Поняли, нашли, изобрели, а Ньютон позднее подкатился. Как он мог, оторванный от практики, кабинетный деятель, понять первое из требований тактики, что солдата надо бы поднять, что солдат, который страхом мается, ужасом, как будто животом, в землю всей душой своей вжимается, должен всей душой забыть о том, должен эту силу, силу страха, то, что силы все его берет, сбросить, словно грязную рубаху, встать, вскричать «Ура!», шагнуть вперед. Страшусь, увы, я не зверей, хотя, признаться, чуть-чуть змей. Страшусь я не зубных врачей, страшусь себя, пустых идей. Боюсь когда-нибудь лежать в конце своей прожитой жизни, боюсь я с горем сознавать, что я была, по сути, слизнем, дала всемирный людской фонд лишь ДНК и РНК, что я не Монро, не Бонд, что я кусочек дурака, боюсь оставить весь свой след в виде пятна в статистике и через много-много лет быть именем в поминальном листике. Боюсь прожить пустую жизнь без цели, жажды и мечты. Боюсь себя саму прогрызть и рамки ставить, и борты. Со страхом я живу чудесно, меня он движет лишь вперед. Он антипод ко слову пресно, великим сделает мой род. Не надо бояться густого тумана, не надо бояться пустого кармана, не надо бояться ни горных потоков, ни топи болотных, ни грязных подонков. Не надо бояться тяжелой задачи, а надо бояться дешевой удачи. Не надо бояться быть честным и битым, а надо бояться быть лживым и сытым. Умейте всем страхом в лицо рассмеяться, лишь собственной трусости надо бояться. В будущем стихами и прозой мы будем говорить о наших чувствах, счастье, успехе и о многом-многом другом. Всего хорошего вам и вашим близким. До новых встреч!